крамбл-куки сделал печеньку дубайский шоколад. Ну кто мы такие, чтобы не попробовать этот тренд? Сколько раз я зарекалась, что я не буду больше покупать крамбл-куки, потому что это сладкая, очень сладкая штука, но этот тренд я не могла обойти стороной. Так вот он выглядит. Честно говоря, на фотках он выглядел лучше, но на него такой большой спрос, что вот у нас в крамбл-куки можно купить только одну штуку в руки. Вот так. Ну что, пробуем. Значит, сверху тут шоколадка, а внутри вот эта фисташковая начинка. Начинка вкусная. Шоколадка обычная молочная, я так понимаю. Начинки много. А внизу типа брауни. Пробуем все вместе. Тесто хрустит, но, честно говоря, вкус перебивает очень брауни. Это все очень сладко. Ну вот столько можно съесть. Дальше уже все начинается такая приторность. Вот такой. В тренд попробовать можно, но домой покупать в очередной раз. Я убеждаюсь, что просто так я бы это покупать не стала. В целом неплохо, но раздельно было бы вкуснее.